Митина. Вдалеке от городов у лазури тихих рек смотрит в небо человек, только небо далеко, тонет в сумрачных волнах, и поэтому легко знать, что все лишь замри на мгновение, ведь путь без конца. Пусть свет изумления не сходит с лица, пусть маленькое среди миражей, пусть ранит иное прямо в душе. Вспыхнет радуга во мне, может быть, и полечу с облаками на заре. Замри на мгновенье, ведь путь без конца. Пусть свет изумления лица, пусть маленькое среди миражей, пусть ранит иное упрямо в душе.
так сломали, сделали, блядь. Ловится, ловится. Нормально. Еще лучше стало в него ловить. Всем привет! Мы на острове Палыча. Супер остров. Дровами. Все хрень. Это ловко, сегодня монстр. Рыба, наверное, читает в нас все клюет. Века в этом месте. Раз, два, яйца. Поднимается, поднимается. Я там. Рыбаки. Я там был. Что едим? Кушаем вкусный рис, приготовленный профессионалом. Да. Хлебом с водкой и с водой из нелинги.
Подходим к подговорчу. Стоял мозг в советское время. Стали свои. Если бы они еще не ругались матом, то все было бы хорошо. Небольшая, но наша. Андрей, как у тебя жизнь? Нормально. Нет, для истории. Запомнить тебе, какой ты был, когда здоров. Для какой тебе? А что ты так близко? Одни зубы у меня только это самое. Да тебе так кажется. Никаких зубов. Вообще нет зубов. Нет у тебя? Нет. Андрюха сходил на рыбалку и поймал себе на руку.